Всезнающее любопытство задает следующий вопрос. В Спарте, как нам доносят, происходила выбраковка формы в виде сбрасывания младенцев с физическими дефектами в пропасть. Сейчас, надо полагать, происходит выбраковка, основанная на дефектах качества. Собственный вопрос. Какой качественный дефект служит в первую очередь причиной для такой выбраковки в реалиях нового времени? Давайте попробуем ответить на этот вопрос. Очень пространно, да, начиная все с той же самой Спарты. Все с того же самого времени, когда учитель Серапис, владыка невременной мудрости, имел возможность воплотиться в образе, в личности все того же царя Леонида, возглавлявшего 300 спартанцев. Давайте мы с вами задумаемся вообще о сути проявления именно норм жизни человеков, именно там в Спарте, которые были, скажем так, уже возглавлены самим владыкой вневременной мудрости, его воплощением в виде царя Леонида. То есть мы должны понимать, что сами спартанцы по своей сути, они уже обладали знанием и пониманием того, что жизнь человека здесь – это жертва в первую очередь. И вот эта самая жертва была и привнесена, и показана, и дадена была всему человечеству в виде все того же исторического факта гибели 300 спартанцев, которые не дали возможности захватчикам того времени нарушить традиции, связанные с проведением Олимпийских игр Греции. А спартанцы, они встали на защиту вот этой самой традиции, на защиту именно традиции, где формирование человеческого тела, правильного человеческого тела, через спортивные состязания, спортивное умение создавать это же тело, они, спартанцы во главе с царем Леонидом, и защитили этот самый образ правильной жизни человека. Защитили с ценой своей собственной жизни. И при этом, как вы понимаете, вот эти выбрасывания младенцев с пропасти, которые имели дефекты, показало, что действительно общество Спарты создавалось таким образом, чтобы родители этих самых детей прекрасно были осведомлены уже о том, что их ребенок должен в первую очередь стать совершенным воином, который отдаст себя же и в жертву, свою собственную жизнь. А не как сегодня существует в нынешнем обществе, где рождаются дети с дефектами, и вот это самое ущербное общество начинает этих самых детей с дефектами лечить, собирая, опять же, для лечения этих детей у этого общества деньги с помощью тех или иных видов милостыни. Будьте милостивы, отдайте, пожалуйста, ваши деньги, будучи заработанными вами в неправильном восприятии мира, нам, таким же неправильным родителям, которые создали такого же рода неправильных детей. И как вы уже тоже должны понимать, что не все спартанцы как раз погибли вот в этом самом противостоянии их агрессору, выжил один ближайший соратник царя Леонида, тот, кого он отправил непосредственно в Афины для того, чтобы он донес великую весть о том, что агрессор остановлен. Мы знаем, этот подвиг, ибо наша душа, будучи в то время приближенной в воплощении к тому же воплощению
владыки Сераписа, и была избрана этим же владыкой для того, чтобы она донесла эту весть. При этом пришлось ей пробежать вот этот самый марафон, и добежав до Афин, вот эта воплощенная душа также отдала свое тело в жертву, прямо умерев после исполнения долга. То есть жертва именно человека должна быть признана самим же человеком как естественное, нормальное его правильное существование. Именно как раз в том этапе пути испытаний и начинает в человеке проявляться его собственная жертвенность. До этого времени, до пути испытаний, пока человек не прошел это состояние жертвенности и не осознал его истинную красоту, его истинную ценность, его истинную силу и его истинное предназначение этой самой жертвенности, до этих пор он не человек. Он просто обычная людская личность, которая здесь пребывает на нашей планете, в этой нашей второлучевой реальности и пытается определенным образом эту самую реальность освоить с помощью своего физического тела. И, как правило, оно сегодня несовершенно с помощью эмоционального тела и с помощью тела своих мыслей. Так вот, начинать, конечно же, необходимо осваивать эту реальность нужно только и только с совершенного физического тела. И, конечно же, все те уродцы, которые рождаются сегодня и на которых тратится внимание общества, что их якобы может излечить какая-то там из швейцарских или там израильских клиник. Это все чистой воды обман, мошенничество и обычное нарушение правильной человеческой жизни здесь, на нашей планете. В этой, собственно, реальности. В другой реальности, в субстанциальности, конечно, несомненно, там идет борьба за присутствие инопланетян в том мире, и вот эти инопланетяне проникают через вот этих уродливых людей с огромным количеством болезнями, живут здесь и осваивают этот мир только для того, чтобы, наверное же, умереть в этом мире и больше никогда в нем не появиться. То есть под качеством следует понимать эволюционное состояние души, а физические дефекты – это лишь следствие такого качества. Да, под качеством человеческого существования, конечно же, нужно понимать эволюционное состояние его души, правильно сказать, его мыслей и тех мыслей, которые непосредственно уже будут фундаментировать себя, основывать именно на понимании жертвенности этого самого человеческого существования. Ибо все, что сюда привнесено на нашу планету, в виде все той же майи, все того же наваждения, все той же иллюзии, в виде всех царств природы, которые осаждены в этих трех видах иллюзий, все они без исключения явлены сюда для того, чтобы проявить эту самую жертву. И эта самая жертва и проявляется в жизни самого человека. Человека, но никак не люди. Людь никогда ничем жертвовать не будет. Она все, что есть у нее, заберет с собою или для себя и никому ничего не отдаст. Еще хотелось бы, конечно, вам напомнить и о Стивене Хокинге, да, вот этом уродце, да, вот этом ученом астрофизике, который привнес миру новое восприятие, да, космоса, Вселенной и так далее. И никто из людей, да, вот нынешнего времени и прошлого времени не задумывался, насколько уродлив был сам Хокинс, настолько же и уродливо
его было восприятие мира, неправильное восприятие мира, ибо в неправильной форме рождаются неправильные мысли. Но совершенно неверное восприятие вот этих базовых законов и норм второй Солнечной системе послужило для всего нынешнего человечества примером, как не надо или как нельзя относиться сознательному к проявлению бессознательного. А у нас, к сожалению, все стало наоборот. Именно это бессознательное, поскольку оно уродливое и поскольку абсолютно неверное, выдача всех трактовок Стивеном Хокингом относительно всей нашей Вселенной, второлучевой Вселенной, и для всех представителей человечества, но никак не для людей и для все тех же инопланетян, которые захватили их, проникая из субстанциальности. Так вот, это неверное восприятие, и закончилось, скорее всего, тем, что до сих пор люди неверно воспринимают тот мир, в котором они живут. А раз они неправильно воспринимают этот мир, не видят истинность нашего мироздания, то, соответственно, они нарушают постоянно правила человеческих существований, человеческой жизни, нарушают законы этой нашей второй Солнечной системы, нарушают все традиции второй Солнечной системы, идут против все той же духовной иерархии, которая пытается осадить в умы человечества правильность восприятия мира через любовь, через мудрость, через существование энергии и через то, как они входят друг с другом во взаимоотношения и соединение. Вот этого не дано нынешним людям. И они до сих пор пребывают в убогих, уродливых мыслях, которые были выданы специально же для них уродливым Стивеном Хокингом. Мы ставим качество на первое место, ибо форма является уже следствием качества. Если форма уродлива, значит и мысли того же Стивена Хокинга уродливы. Значит, к ним нужно относиться абсолютно, совершенно не так, как к ним сегодня относится нынешняя наука. Вот почему в Спарте было показано, как нужно относиться непосредственно к уродливым детям, сбрасывать их в пропасть. Сбрасывать только лишь потому, что уже у этой уродливой формы есть источник в виде уродливого качества, в виде неправильно сформированной и созданной человеческой души. А это уродливая человеческая душа не имеет права существовать в второй Солнечной системе, в человеческом мире. Но сегодня вот эта уродливая душа, неверная душа, неправильная душа, искореженная душа абсолютно легко и свободно пребывает в этом нашем мире и делает этот наш мир таким же уродливым, как, собственно, она сама, или как та форма, которую эта душа принимает. Поэтому понятное дело, что уже с самого начала, с самого зарождения ребенка уже нужно подходить к правильному пониманию того, что будет создано будущими родителями. За вот эти 260 дней, за вот эти 9 месяцев перинатального периода вынашивания этого самого ребенка матерью. И вот как раз за этот период можно сделать определенного рода выводы, что там в чреве матери будущей или не будущей, собственно, находится. В перинатальном периоде вынашивания ребенка матерью уже может быть обнаружено состояние качества будущего новорожденного, то есть качество его души? Конечно. Нынешнее неправильное понимание того, как вообще создается человек в утробе матери, и приводит к этим
бесноватым законом о вреде абортов. Аборты якобы нельзя делать, и за этим стоит, опять же, все та же неверная религия, которая нам говорит и нам утверждает о том, что мы убиваем уже человека в чреве матери. Мы еще раз напомним, что человек появляется в утробе матери лишь в районе, где-то 3-4 месяца. Спустя 90 дней после самого оплодотворения. То есть именно в этот промежуток как раз и происходит вмещение человеческой души в ту форму, которая стала уже образовываться в женской матке. Да? Только тогда уже в ней находится человек. До этого в ней человека нет. До тех пор, пока человеческая душа, лучевая человеческая душа, та самая душа, которая создается дживой, находящейся в реале солнечной духовной иерархии, а не отнюдь самой формой, вот этого утробного младенца, которая создается лунной духовной иерархией, и откуда идет уже застарелые, неправильные, неверные, архаические взгляды на создание самого человека, базируемые на основе все того же Адама Кадмона. Вот это проявление человека до вмещение в нее души является, скажем, подготовительной частью. И вот когда женщина действительно ощутила в себе прилив, определенный прилив, где-то в районе 3 месяцев, вот этой силы, этого счастья, этой любви, этого вдохновения, что да, она наконец-то обрела в утробе своей душу, вот тогда можно и говорить о том, что там действительно в ней уже созревает человек. А если женщина, скажем так, с первого времени, только зачатия начинает уже вынашивать в себе будущую форму, лелеять ее как просто форму, а не какое-либо качество, и думать о ней как форме, а не каком-нибудь качестве, и относиться к ней как к форме, а не как к качеству, а не как к любви, то и, соответственно, это качество любви никогда не войдет в эту форму. И однозначно будет понятно, что такая женщина родит уродца. И потом возложит общество заботу об этом самом уродце. При этом сама она, женщина, нарушила основные базовые правила существования здесь человека на нашей планете. Приносить в первую очередь себя в жертву как форму. И она не понимала о том, что неправильно созданный ею ребенок должен обязательно быть ею же или же окружающим обществом обязательно же опять только и только уничтожен, ибо он является уже нагрузкой для человечества, и человечеству он совершенно ничего хорошего не принесет. Как и не принес этот Стивен Хокинг для всего нынешнего человечества. Он обманул это человечество, он неправильно дал ему восприятие всего того космоса, в котором это человечество существует, а перенес ему все те знания, все те взгляды, которые находятся в субстанциальной реальности или в аду, в преисподней, там, не где существует человеческая душа, а где существует ущербная человеческая личность. И вот он эти знания перенес сюда и навязал эти знания все тем же людям, которые, конечно же, их восприняли только лишь потому, что за вот этого уродца схватилась сама цивилизация, очень далекая от культуры и не понимающая, что собою представляет истинно человеческая душа.